Какое бы время в истории государства российского не играли, но всегда можно сказать, что время очень простое, время очень тяжелое и не очень удачное для реализации какого-то проекта. Но стоит сказать только об одном. Вспомните, как после страшной, бесчеловечной, разрушительной войны 70 лет победы, которую мы обещаем в этом году, страна смогла поднять из руин практически все, включая роскошные Петродворцы. Казалось бы, да, для этого. И неужели наше сытое время, когда выросло такое красивое молодое поколение, мы не сможем этого сделать? Сегодня в этом зале мы на секундочку постараемся забыть о том, что это спортивный зал Лестерского техникума. Давайте попробуем перенестись во времени и пространстве и почувствовать себя гостями Владимира Семеновича Храповицкого. Я прекрасно понимаю, что сколько бы вы ни читали в средствах массовой информации, сколько бы ни читали газетных эссе, вы не можете себе представить, какова же будет дальнейшая усадьба, судьба этой усадьбы. И цель нашей сегодняшней встречи и простая, и безумно сложная. Чуть-чуть поделиться с вами нашими планами и воодушевить в этой замечательной идее возрождения. Несколько дней назад был подписан контракт с очень серьезным учреждением, реставрационными центральными научными мастерскими, на технико-экономическое обоснование приспособления усадьбы в музейных культурно-просветительских целях. Результат этой работы мы получим в сентябре. Это значит, что в сентябре, если говорить просто, мы будем иметь представление, сколько стоит проект того или другого здания для реконструкции и для его приспособления для музейных целей. Следующий этап – вложение денег непосредственно на работу. Это тоже непросто. Но я хочу, чтобы вы знали, нам помогают. Помогают много хороших людей. И это самое главное. Вы прекрасно знаете, что как только музей-заповедник получил письмо из Министерства культуры о возможности организации здесь филиала, в каком-то необыкновенном скоростном режиме вдруг посыпались открытия, интересные факты. И результаты этой всего лишь годовой работы были представлены на первых муромцевских чтениях, которые прошли здесь, в здании лесотехнического техникума. И огромное спасибо и земной поклон, Александр Иванович, вам, потому что человеку, живущему здесь, на этой земле, и руководителю самого большого учебного заведения, как я понимаю, то, что вы нам оказываете помощь, это бесконечно дорого и ценно. Я благодарна, что здесь сегодня с нами Александр Викторович, что здесь Нина Владимировна, Галина Владимировна, что здесь люди, без опоры на которых мы вряд ли что-нибудь можем сделать. Мне очень хочется, чтобы вы понимали, невеликий, гордый, огромный Владимир Суздальский музей пришел на эту землю. А мы очень рады и просим вас, чтобы вы вошли в нашу семью, чтобы вы стали частью вот этого значимого культурного пространства, которое сегодня знает не только вся Россия, но и весь мир. Сегодня, вот в эти дни, этот последний год, я убеждена, что судьба Владимира Суздальского музея-заповедника значительно изменилась. У меня бывает очень много гостей, как вы понимаете, разного уровня. Сегодня были гости из Москвы, которые серьезно занимаются, как сейчас модно говорить, брендингом, пиар-технологиями. Я ненавижу эти слова. Я считаю, что у великого
для выражения того, что нам хочется сказать. И они говорят: вы понимаете, Светлана Евгеньевна, ведь то, что сейчас Муромцева в составе Владимира Суздальского музея, это ведь совершенно другой поворот. Ведь мы привыкли думать о Владимире Суздальском музее, что это средневековая Русь, что это белокаменные памятники, что это история русского православия, русской культуры. Да, это так. И мы не собираемся от этого отказываться. Наши дивные памятники всегда будут в центре нашего внимания. И созданные на протяжении не одного десятка лет музейные экспозиции были, есть, будут меняться, реконструироваться, но будут. Но то, что восприятие музея меняется, и сегодня появляется возможность воссоздать усадьбу, построенную на рубеже веков, и наполнить ее совершенно новым содержанием, это ведь необыкновенный исторический шаг, скачок. И я хочу, чтобы все присутствующие в этом зале, нам кажется, что все это обыденно, но постарайтесь запомнить этот день. Поверьте, он действительно день исторический. Как бы скромно ни прошла наша сегодняшняя встреча, и пускай мы не в роскошных апартаментах и дворцовых покоях, но мы на том самом месте, где мы должны быть и где мы должны очень много сделать. Я хочу чуть-чуть поделиться нашими планами. В главном здании усадьбы, который традиционно называют дворцом, мы планируем создать большую, объемную музейную экспозицию, у которой есть рабочее название «Пыль чужих дорог». Этот музей расскажет о тех людях, которые после событий 17 года, волны революции, вынесли в далекие края, города и веси, и судьба которых сложилась очень по-разному. И среди этих людей были великие люди, которые вписаны в историю российского государства. И Владимирская земля счастливая, потому что имена очень и очень значимые. И первый, конечно, владелец усадьбы Владимир Семенович Кропивницкий. Разве он не значил? Потомственный дворянин, камерный двора его императорского величества, гусар, наконец, предводитель Владимирского дворянства, заводчик, лесопромышленник. На плечах таких людей строилась Россия, держалась. Можно назвать много подобных имен. Это и писатели, и выдающиеся юристы, и многие-многие другие. И вот об этом, очевидно, вот именно с такой направленностью расскажет центральная экспозиция, которая будет представлена в воссозданных залах дворца. Но это итог огромной работы. И сейчас, как пчелы собирают мед, так и сотрудники музея-заповедника тщательно по крупицам собирают информацию, материалы, документы, вещественные и материальные свидетельства этой великой истории. Сегодня оформлены 5 зданий. Есть еще здание под названием «Конный двор», которое сегодня до боли обезображено и находится в удручающем состоянии. По той концепции, которая была представлена в Министерстве культуры, мы предполагаем создание там так называемых открытых фондов. В музее есть прекрасная мебель, красивая, разных веков. Ее можно очень красиво представить, рассказать по возможности о ее владельцах. Вот такое открытое хранение фондов будет в здании Конного дворца. Я надеюсь, что будет. Можно создать прекрасную экспозицию, рассказывающую об усилиях людей, которые выращивали, спасали русский лес. Здесь поднимается такое замечательное имя, как Тюрин, гений русского леса. Можно создать специальную экспозицию о нем. Можно перенести сюда картинную галерею, поскольку запасники Владимира Суздальского музея-заповедника, поверьте, очень богаты. Можно создать здесь экспозицию о дворянских усадьбах и дворянских родах Владимирской губернии. Воссоздать все усадьбы невозможно. Усадеб был не один десяток. Это такие огромные деньги и усилия. А вот рассказать о
об этих людях, о красоте этих усадеб в здании главного усадебного комплекса, тем более, что логика подсказывает, что Ковалевский был предводителем дворянства. И как не в его доме рассказать об этом очаровании минувших дней? Есть еще лодочный павильон. Скажу вам, что сейчас мы предпринимаем усилия, несмотря на то, что официальное финансирование на филиал не открыто, для того, чтобы к летнему времени представить вашему вниманию, ну, такую, скажем, небольшую экспозицию. И это даст возможность уже не просто водить экскурсии по парку и вокруг зданий, а представить что-то реально экспозиционное. Есть еще здание скотного двора. Не забывайте, что нам нужны фондохранилища, специализированные мастерские, нужны выставочные залы, нужны центры по работе с детьми и молодым поколением. Этот роскошный парк, который сегодня в таком умении, может стать прекрасной площадкой для специалистов ландшафтного дизайна. Здесь могут проходить мероприятия российского и мирового масштаба, поверьте мне. И все это в наших планах. Они могут меняться. Концепции чуть-чуть двигаться в зависимости от того материала и тех документов, которым мы обладаем. Но то, что это обязательно состоится, я в этом не сомневаюсь. Обратите, пожалуйста, внимание вот на эти небольшие такие вот плоские выставки, если можно так сказать. Это те вещи, которые хранятся в фондах Владимира Суздальского музея-заповедника и которые первоначально были в усадьбе. Их очень мало, чуть более 200. И, наверное, сейчас я должна сказать огромное спасибо Людмиле Васильевне Романовой. Это тот несостоявшийся кусочек в истории усадьбы, когда она раньше, значительно раньше, могла стать частью Владимира Суздальского музея-заповедника, потому что ее стараниями и ее усилиями за такой короткий срок многое удалось сделать. Это только говорит о том, что если люди хотят, если они охвачены чистотой помыслов и высоко поставленной целью, то цель эта обязательно будет реализована. А еще у нас есть 15 гобеленов из усадьбы. Это значит, что можно сделать роскошную выставку гобеленов. И многое-многое-многое другое. И сейчас я хочу обратиться к молодым ребятам и девочкам, сидящим по обе стороны от меня. Ребята, я думаю, что есть большой смысл вам получать специальности, которые потом пригодятся в филиале Владимира Суздальского музея. Нам нужны настоящие историки. Прежде чем поступить в какое-то учебное заведение, не обращайте внимания на рекламу. Обратите свои взоры на проверенные старые учебные заведения. Мы сейчас имеем очень много менеджеров, музеологов, еще кого-то. А когда начинаешь говорить с выпускниками, то совершенно непонятно, что они действительно знают и что они умеют делать. Нужны нормальные, проверенные, хорошие специальности. Искусствоведы, историки, реставраторы. Реставраторов потребуется много. В Владимирской области есть учебные заведения, которые готовят этих специалистов. И поверьте, ваш труд будет востребован. Учите иностранные языки. Поверьте мне, это очень полезное дело. Потому что я абсолютно убеждена, что поток сюда будет не только из России, но и из самых дальних уголков нашего мира. Поэтому, выбирая свой жизненный путь, думайте о том, что вы можете пригодиться не в Владимире, не в Москве, а здесь, где вы родились. И хорошая русская пословица «где родился, там и пригодился» может обрести абсолютно реальный смысл сейчас, когда здесь образуется филиал Владимира Суздальского музея-заповедника. Еще раз огромное спасибо. Я счастлива, что практически
стоящих передо мной людей занять все-таки оставшиеся присесть, потому что места еще есть. И